Какая красота у нас сегодня. Девочки мои что-то не особо хотят сегодня возле воды находиться. Хотят куда-то бежать и бежать, бежать и бежать. Бегуньи. Купаться они не хотят. Пожалуйста. Бегунья уже на месте. Лося! Лось! Мы приехали что делать? А? А? Ты чучундра. Привет, Кента. Это моя камера выдергивается. Какие-то настройки, наверное, слетели. Лося, ты устала? Ты устала, зайчик, да? Ой, позорище, господи. Работала. Всю ночь работала.